Братья два, когда меня полицейские хватают, выносят, он им по-английски сказал: вы с ним не церемоньтесь. Быстро под локотки и в машину. А я не знал. И вдруг они меня подхватывают, мотор начали, они вылезают из подъезда. И я вдруг понял, как я беспомощен. И белые мои ботинки только носком касались асфальта. А кругом зеваки. И мне стало по-человечески, по-русски так неловко. И я заорал: я остаюсь! Я буду здесь жить! И понял, что я ему испортил дубль. Меня закидывают в машину, стоп снято. Я подбегаю к Лёхе, говорю: Лёш, прости, я не хотел, но мне так... А он говорит: брелок. А мне понравилось. Знаете, друзья, это фраза моя, которую позволил великий Балабанов мне сказать в его фильме. Я остаюсь! Я буду здесь жить!